Здравствуйте! Всем известно, что деньги любят уверенных людей. Зачастую мы сами отталкиваем от себя достаток своими мыслями и словами. Последите за тем, что вы произносите. Может, в вашей речи присутствуют фразы, мешающие стать финансово состоятельными? Некоторые из них нужно исключить из речи, если вы не хотите остаться с пустыми карманами. Первое. Мне лень читать договор, подпишу так. Читать договоры нужно долго и внимательно. Да, вы потратите лишние 10 минут, но в будущем это позволит сэкономить время, нервы и деньги. Чтение договора поможет вам выявить невыгодные условия кредита, обязательства, которые вы не способны выполнять. Поэтому не относитесь к документам легкомысленно. Аргумент «я не знал» не сработает. Подпись под договором свидетельствует о том, что вы знакомы с его условиями и согласны с ними. Второе. У меня маленькая зарплата, с ней невозможно экономить. Практически под каждой статьей об экономии вы найдете комментаторов, которые спрашивают, как и зачем им экономить, если доходов хватает только на самое необходимое. Однако, если человек с высоким заработком еще может позволить себе поблажки, то небольшая зарплата просто обязывает разумно относиться к тратам. Жизнь в условиях жесткой экономии тяжела и скучна, но если денег вечно не хватает, ее тоже нельзя назвать вечным праздником. Так что работать придется по двум фронтам – вести учет финансов и увеличивать доходы. Третье. Всего 100 рублей – разве это деньги? Действительно, 100 рублей вряд ли существенно повлияют на ваше благосостояние, но важно подмечать, как часто вы произносите эту фразу. Если подобные мысли приходят в голову даже пару раз в месяц, это повод задуматься о том, как вы ведете финансы. Попробуйте не тратить эти 100 рублей на покупки, которые вам не очень нужны, а откладывать. Четвертое. Один раз живем. Вы купите на первоначальный взнос на квартиру или на автомобиль и уже почти у цели, но вдруг спускаете все средства на новый гардероб, отпуск или смартфон. Так происходит потому, что квартира – долгосрочная цель, а радость от покупок хочется испытать уже сейчас. Позже наступит разочарование, ведь вы не решили основную проблему. Придется снова включать режим экономии и откладывать деньги. Пятое. Отдашь, когда сможешь. Долги – скользкая тема. Ведь непонятно, как договариваться о возврате денег, чтобы вас продолжили считать хорошим другом и родственником, а не алчным ростовщиком. Тем не менее, если человек, берущий деньги, не оговаривает срок возврата, то сделайте это сами. Для крупной суммы попросите расписку. Это нормально, ведь человек пошел к вам, а не в банк, где у него попросили бы больше гарантий. Шестое. Сделаю все, как у людей. Наверняка вы читали истории о небогатых семьях, где родители брали кредиты на свадьбу сына или дочери, а потом выплачивали их, хотя молодожены уже успели поссориться и развестись. Жить нужно по средствам. А что подумают окружающие, это их проблема. Седьмое. Я не скандальный человек, пусть это все будет на его совести. Вас регулярно обсчитывают кассиры. Вам неоднократно вручали неисправные товары. Вас обманывали при заключении договоров, и вы готовы это терпеть и дальше. Просто не любите ругаться, да и бесполезно это. А вместо неисправного телевизора просто купите новый. Такая пассивная позиция определенно заставляет вас терять деньги и веру в справедливость. Люди, которые нарушают ваши права, совести не имеют, а вот вам стоит научиться отстаивать свои интересы. В конце концов, телевизор можно вернуть по гарантии, а кассиру указать на ошибку. Восьмое. Да, зарплата маленькая, зато стабильная. Вы недовольны уровнем зарплаты, но не спешите менять работу, потому что на новом месте придется больше трудиться и ответственность выше. В конце концов, не в деньгах счастье. Рассуждая таким образом, вы отказываетесь от возможности зарабатывать больше и повысить качество жизни. Девятое. Возьму новый смартфон в кредит на 2 года. Кредит может выручить в ситуации, когда вам нужно срочно купить вещь, но денег не хватает. Например, у вас сломался холодильник, и если не приобрести новый прямо сейчас, придется месяцами питаться всухомятку. Но если вы просто хотите статусную вещь, хотя ваш телефон прекрасно работает, стоит повременить. Дорогостоящая покупка не сделает вас своим в привилегированной группе, если ради нее вы возьмете кредит и будете отказывать себе в основных нуждах. И последнее, но очень распространенная в наше время ситуация. Какой брачный контракт? У нас же любовь. Сегодня у вас любовь, и вы чутко прислушиваетесь к желаниям друг друга. Но во время развода все изменится. Поэтому, если вы успели что-то скопить перед походом в ЗАГС,
Зайдите к юристу и составьте брачный договор. В конце концов, если у вас любовь, уже на этой стадии будет понятно, насколько вы справедливы при разделе имущества и учитываете ли вы интересы друг друга. Так что брачный договор защитит вас и от потери денег, и от неправильного выбора партнера. Вот так, друзья. Это были те 10 фраз, которые стоит исключить из своей жизни, чтобы стать богаче. Если ищете благосостояние, пересмотрите свое отношение к деньгам. Деньги приходят к тому, кто их ждет и кому они действительно нужны. А какие фразы, по вашему мнению, отпугивают деньги? Расскажите об этом в комментариях. Желаю всем своим подписчикам достатка и благополучия. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и не забудьте нажать на колокольчик, чтобы не пропустить другие полезные советы. Всего всем доброго!